Доброго дня, Людмила Александровна. Доброго. Расскажите нам, будь ласка, как вы потрапили в нашу клинику? Я три года мучилась тазобедренным суставом. Уже дошло до чего, что я вообще не могла ходить. Держалась двумя руками за палку и еле переставляла ноги. Суставы полностью стерлись. Я ходила на оголенных костях. Когда стала выбирать клинику, мне... Я живу под Киевом, город Васильков, 27 километров от Киева. Но мне их не цены были неприемлемы, потому что у меня пенсия всего лишь две с половиной тысячи. По советам одной из женщин на базаре мне посоветовали черкасскую клинику лигамента. Особенно посоветовали ее ведущего хирурга Шевченко Вадима Викторовича. Попав сюда, я попала, значит, в родную семью. Все, от уборщицы до главврача, люди добрейшей души. Я никогда не верила, что я смогу встать на второй день после операции. Но это произошло. На второй день меня подняли, даже не на второй, даже в тот же день меня подняли, и я сама смогла дойти до туалета. Палаты шикарные, одноместные, кровать поднимается, убирается над тобой кнопочка. Туалеты шикарные, с душами. Я же жив... а питание вообще, начи в ресторане. Трехразовое. Ну все просто замечательно. Люди добрые. Если кому-то когда-то придется, просто это не фейк, это не... Ну как, это не выстава. Вот я живой человек, мне 65 лет. Я просто хочу, чтобы все были. Сейчас у нас это проблема общего характера после наших радиаций. Ну вот кому, если когда-то придется, я просто чисто по-человечески советую. Замечательнейшие, что специалисты, что клиника, что палаты, все на высоте. Даже не сравнишь с Киевом. Расскажите, какую операцию вам сделали? Мне сделали операцию по замене тазобедренного сустава. Полностью его заменили. А как давно? 17 числа я поступила в клинику. <сёк> мне сделали анализы. <сёк> вот. Сделали мне и УЗИ суставов. Ой, суставов кажу. Вен. УЗИ, ну, УЗИ сердца, УЗИ вен. Сделали еще повторные рентгены. В общем, все, что надо. Мне поделали и 18 с утра мне уже сделали, я была вторая на очереди, операцию. А сегодня? 18, -го, 18 -го мне сделали операцию, 18 я уже смогла сама, естественно, под ручку в сопровождении, но я сходила в туалет. Сегодня 21 число. Я уже хожу. Я уже хожу. То первый день пыталась и так держаться. Теперь я нормально хожу. Боли почти что нету. В суставе боли нету вообще. Но там, где был разрез, вот там немножко оно не то, что боли нету но неприятное какое-то трошки ощущение. Но это же как всегда, порежешь пальчик, оно больно. А тут же такое, тем более я же не худенькая, я же не балерина. Поэтому оно так и заживает. Но у нас Заживание. все прекрасно, все хорошо. Ну, пройдите, мы хотим еще порадоваться за вас. Пожалуйста, я и вперед, и назад могу пройтись, видите, без чьей-то помощи безо всего. И главное, что ушла та боль, которая присутствовала в течение уже последнего полугода. То правду говорят, что можно ходить после операции без милиц? Да. <laughs> да, это совершенно правда. Даже добро. Это совершенная правда. Ну, мы в любом выпадку обожаем вам сил, Терпиме. Спасибо. Час и, люди добрые, пожалуйста, обратите на это внимание. Это же ни к чему вас не обязывает, если просто перезвонить и узнать. Просто перезвоните и узнайте. Приедете, да-да, не-не. Но клиника супер, и весь персонал супер. Дуже дякуємо вам. А вам добра и здоровья. Спасибо вам большое.